своим об порог ноги тряхаете. Вам никто замечания на это не делал? Вот вы сели, вы тряхнули ноги об порог, правильно? Пожалуйста, больше так никогда не делайте, потому что это краска на машине, лакокрасочное покрытие. Если будет постоянно стучать, там будет царапины. Просто сели попкой, об ножку ударили и все. Кто подъезд, да? Все хорошо, уснули. Еще, сука, сейчас въебет мне единичку. Да, если не говорить, нахуй они вообще охуели, да и все, ебаный рот. Да похуй, пусть ставит, ебать его рот, зато, сука, я нахуй какой-то плюс нахуй сделал для этого такси.